Друзья, перед началом ролика рекомендую вам открыть описание. Может быть, там вы найдете интересную и полезную информацию для себя. Всем приятного просмотра. Число погибших в результате землетрясения в Турции выросло до 1498. Об этом сообщил глава управления по чрезвычайным ситуациям Юнус Сезер. Он также рассказал журналистам, что число раненых на данный момент 8533 человек, разрушено 2834 здания. Проведение аварийно-спасательных работ затрудняет погода. В некоторых пострадавших районах идет снег. Землетрясение магнитудой 7,7 произошло в Турции утром 6 февраля. Эпицентром стал район Пазарджик в Кахраманмараше. Подземные толчки ощущались также в Адане, Анкаре, Анталье, Кайсерии, Мерсине, Трабзоне и Урфе. В стране был объявлен самый высокий уровень тревоги. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и оставляйте комментарии.